sparks innovation? Is it thinking bigger or smaller? Does it strike fast or slow? Is it a flight of fancy or a stroke of genius? Innovation is everywhere, on desktops, in pockets, on wrists, in us. Innovation answers big questions, finds inspiration anywhere. It connects great minds, imagines the impossible, and propels us forward. At Keysight, innovation inspires us, fuels us, to redefine precision in measurement, to surface insights, to remove barriers, so the next stroke of genius is yours. We are Keysight. We accelerate innovation. What is NSTU? Novosibirsk State Technical University is one of the largest technical universities in Russia, located in the very heart of the vast Siberian region. It might be called a city within a city, not only because of its size and infrastructure, but the special rhythm of life influencing emotions of thousands. NSTU guarantees advanced education, offers a vast variety of programs, and is proud of its highly qualified faculty. It provides stimulating ground for the students to acquire knowledge, develop skills, and understand the beauty of the world in its diversity and multiplicity. NSTU is innovative and research-oriented. It is a place where breakthrough discoveries are made to contribute to intellectually challenging fields of study and world-class scientific projects. NSTU enjoys freedom of creativity and thought. It offers both students and staff the opportunity to express themselves, to maximize their talents, and give way to imagination. It allows them to get surprised and surprise the world, broadening horizons and seeing new things in what seemed only common and ordinary. NSTU is born to be a winner. Its faculty does their best to educate high achievers who understand that soaring to new heights involves strategizing and hard work. The desire to win is the first step on the way to success. NSTU is your career. It offers new contacts leading to lifelong friendship, positive emotions, and love. It fills your life with meaning and gives unforgettable experiences. NSTU is people. NSTU is you. Позвольте мне от имени нашего оргкомитета завершить конференцию, 21-ю конференцию молодых ученых в области микро- и наноэлектроники и электронных приборов. Я начинал эту конференцию 4 дня назад, зачитывая предварительно некие параметры этой конференции. В ходе конференции, конечно, кое-что изменилось, поэтому, если вы позволите, я познакомлю вас с основными докладчиками, во-первых, во-вторых, скажу, какие секции у нас состоялись и сколько докладов мы с вами заслушали. Итак, заявлялось 101 доклад, но, к сожалению, доложились 92 докладчика. Я полагаю, что это очень хорошие цифры. Чаще всего у нас они были немножко хуже, но сегодня, учитывая то, что, кстати, они на удалении, наверное, докладчиков получилось у нас больше. Итак, 92 доклада. Как они, так сказать, состоялись по различным секциям. Я буду называть номера секций. Я полагаю, что вы знаете, какая секция имеет какой номер. Первая секция — 15 докладов. Вторая секция — самая большая секция. Это секция радиотехники, СВЧ-техники, информационных технологий. 25 докладов.
Это традиционно самая большая секция. Третья секция. 4 доклада. Четвертая секция. 13 докладов. Пятая секция. 20 докладов. Шестая секция. 9 докладов. И седьмая секция. 6 докладов. На пленарном заседании мы послушали 4 доклада. Один из докладов не состоялся по объективным причинам. И был проведен очень неплохой семинар компании K-Site, который включил в себя 2 доклада, и там были, я так понимаю, разыграны призы, что тоже очень интересно. Вот. А теперь мне, по нашей традиции, позвольте предоставить слово руководителям секции. Ну, во-первых, они скажут свое мнение о том, как прошла каждая секция, и что самое главное, они объявят победителей по каждой из секций. Итак, уважаемые коллеги, позвольте мне пригласить руководителя первой секции Наталью Львовну Шварц. Наталья Львовна, предоставляю слово вам. Вы из Новосибирска, 2 из Томска и 1 из Бийска. Участвовали, уровень был достаточно хороший, то есть доклады сделали 3 аспиранта, 5 молодых ученых, но остальные студенты. Ну а теперь самое главное, я хочу объявить места, которые получились у нас. 3-е место занял Кирилл Капогузов, это Новосибирский государственный университет и Институт физики полупроводников. Ну сейчас, по идее, мы должны были похлопать ему, похлопаем. Я не знаю, присутствует он на этом заседании или нет, но, в общем, доклад был, это студент 4-го курса, то есть он закончил только бакалавр. 2-е место было присуждено Виктории Москаленко. Это студентка из Томского государственного университета. И 2-е место. Мы тоже ее поздравим. Ну и, наконец, 1-е место. Безусловно, лучший доклад был сделан Денисом Милахиным. Это аспирант фактически 4-го года обучения. То есть он уже сейчас заканчивает аспирантуру. И работа выполнена в Институте физики полупроводников. Поздравляем всех участников и надеемся увидеть их на будущий год снова на этой конференции и на этот раз уже на Алтае. Молодцы, ребята. Ну, на этом я заканчиваю. Можно спасибо, спасибо, Наталья Львовна. Приглашаются руководители второй секции. Светлана Владимировна и Максим Андреевич. Кто из вас будет говорить? Так, ну, добрый день, уважаемые участники и организаторы нашей конференции 21-й очередной. Значит, что я хочу сказать о прошедшей работе нашей секции. Проанализировав, я могу сказать, что вот по городам, значит, Томск 15, Томск, как всегда, впереди планеты всей. Новосибирск 7 докладов, Омск 1, Самара 1. И у нас еще был заявлен Вьетнам 1. Ну, почему-то этот доклад не состоялся, не знаю по каким причинам, потерялся. Если говорить о статусе участников, то 17 аспирантов, 1 магистрант, 3 кандидата наук и 4 студента. Вот. И еще я немножечко проанализировала, это то, что касается пола участников. Потому что я тоже наблюдаю, что с каждым годом число девушек-участников у нас увеличивается, хотя достаточно серьезная такая секция. Значит, 18 участников – это молодые люди, и 7 участников, практически третья часть – это девушки, что меня, например, радует. Поскольку 25, ну, в общем-то, 26 докладов заявленных объясняется, конечно,
широким полем вот этих возможностей для исследований. И действительно, я думаю, с усложнением вот, радиотехнических систем будет у нас все больше и больше прирастать число участников. Ну и теперь к итогам. Итоги. Начинаем с третьего места. Третье место у нас занял Виктор Симонов, НГТУ, Новосибирск. Это магистрант. Второе место. Роман Хаженбеков, ТУСУР, город Томск, аспирант. И первое место. Евгений Жечев, ТУСУР, город Томск, тоже аспирант. Поздравляю всех ребят. Замечательные доклады, очень хороший уровень. Ну а ребята, кто аспиранты, желаю успехов и надеюсь, что в этом году вы тоже кто-нибудь, как уже 2 года подряд, попросите от меня отзыв на вашу работу для того, чтобы вы выходили на защиту. Желаю успехов. Спасибо. Но девушки, я так понимаю, до призовых мест не доросли пока. Так, Светлана Владимировна? Ну, если бы вы нам позволили, то у нас еще была там на примете Евгения Черникова. Хотелось бы ее сказать, про нее. Ну, я думаю, что она вырастет к следующему году. Да, ну, и мы обязательно ее поздравим. Она делала 2 доклада и очень хороший доклад. И также студент НГТУ Сергей Алексейцев, я хотела бы сказать. У нас 2 доклада было на английском языке. И вот студент Сергей Алексеев это делал именно доклад на английском языке. Умница, просто умница из НГТУ. Но конкурс. Ну, количество мест ограничено, к сожалению. Да. Да. Спасибо большое, Светлана Владимировна. Перейдем к третьей секции. Звук и ультразвуковые устройства. Алексей Иванович, вам слово. Наша секция была, на нашей секции было заявлено, по-моему, 14 докладов, но по независящим от нас причинам участники из БИСКа, не все участники из БИСКа смогли принять участие, только был один участник из БИСКа и 3 участников было из Томска. Но вот по гендерному признаку у нас как раз все обстоит хорошо, у нас были 2 девушки и 2 молодых человека. Выдержали. Из них точно знаю, что одна из них была кандидатом наук. Вот про вторую, к сожалению, не владею информацией. 2 аспиранта были, которые докладывали. Но несмотря на то, что у нас было мало докладов, мы выиграли в том плане, что удалось очень подробно пообщаться с каждым докладчиком и выяснить очень интересные мелкие нюансы, которые, ну вот на секциях, где было много докладов, вряд ли бы это удалось сделать. И, в общем-то, всем это понравилось. Все приняли активное участие в обсуждении каждого доклада. Ну и теперь я хотел бы перейти к озвучению итогов нашей секции, то есть к награждению отмеченных докладов. 3-е место. Третье место было единогласно присуждено Шульгину Евгению из Томска за его доклад о обработке о методах обработки данных акустической антенной решетки. Такой замечательный доклад. Ну, понятно, он готовится к защите, поэтому и доклад понравился. 2-е место было единогласно присуждено аспиранту Томского политехнического университета. Это китайский аспирант, аспирант из Китая Чан Занлей, за его доклад о теневом методе контроля
композитных материалов линейными решетками. Ну и первое место мы присудили Ольге Кудряшовой из Бийского отделения Алтайского технического университета, если мне память не изменяет. Вот здесь мы как раз постарались не обижать нашу женскую половину и присудить первое место нашей прекрасной половине. Ну и, кстати, следует отметить, что это был очень интересный доклад. Удалось узнать очень много нового, о котором мы даже и не подозревали. Спасибо ей за доклад. Но БИСК всегда отличался глубокими докладами в области ультразвуковых исследований. Да. Да. Спасибо всем участникам. Я хочу поблагодарить за то, что все нашли время, приняли участие, несмотря на такую сложную обстановку. Все-таки конференция состоялась. Это благодарность организаторам конференции. Спасибо. Спасибо, Алексей Иванович. Коллеги, переходим к четвертой секции. Оптоэлектроника, оптоэлектронные приборы и системы. Руководителем секции является Сыпин Евгений Иванович, но я так чувствую, что он не подключился. К сожалению, его нет, и по неизвестным причинам, по всей вероятности, какие-то технические проблемы возникнут. Но я полагаю, что участники данной секции не осудят меня, если я зачитаю призовые места, которые, в общем-то, были подготовлены Евгением Ивановичем. Хочу единственное, что извиниться, не смогу прокомментировать, как прошла секция, не смогу некой статистики привести, потому что она у нас отсутствует. Итак, коллеги, четвертая секция. В соответствии с решением руководства этой секции, то есть Евгения Ивановича Сыпина, места в ней распределились следующим образом. Третье место. Елизавета, могу фамилию немножко напутать, Халдина. Нет? Чалдина. О, прошу прощения. Девушка, извините, пожалуйста. Итак, третье место — Елизавета Чалдина. Вот здесь на слайде вы можете видеть доклад. Это представитель какого университета? Тусура, Томск. Второе место — Андрей Кин. Так, это, я так понимаю, Бийский технологический институт. И, наконец, первое место — Константин Семенов, ТПУ, Томск. Коллеги, вот так распределились места в области конференции «Оптоэлектроника и приборы и системы». Вот вы молодцы, вы... Мы прослушали на той секции 13 докладов. Несмотря на число 13, доклады все были замечательные. Спасибо. Спасибо. Переходим к пятой секции. Геннадий Степанович Зиновьев. Приятно осознать, что несмотря на сложную эпидемиологическую обстановку, работа конференции состоялась, причем состоялась на новом техническом уровне. Я думаю, мы этот технический уровень будем использовать как составную часть и при обычных встречах, при обычно проводимых конференциях, так как этот уровень позволяет открывать нам новые возможности для междугороднего общения. Наши традиционные участники приняли участие в работе конференции на этот раз. Это Томск, как всегда, активен двумя университетами. Московский энергетический институт, Саратовский политехнический университет и наши иностранные коллеги, Таллинский политехнический институт. Все приняли активное участие в докладах, в обсуждении, в вопросах. В соответствии с пятой секцией все доклады были отличные. Ну, хочется отметить особенно выдающиеся доклады среди отличных. На третьем месте Ирина Семыкина из Севастопольского государственного университета. Это новая участница наших конференций. Нам приятно, что они сразу начинают с такого успешного дебюта.
На втором месте Дмитрий Луков. Это тоже Саратовский государственный технический университет. Это наши традиционные участники конференции. Как всегда, делают доклады на высоком уровне. И на первом месте доклад Никиты Севастьянова. Это выпускник магистратуры, а теперь уже будущий аспирант нашей кафедры, за глубокий доклад по сложной и важной технической системе. Спасибо за внимание. Спасибо, Геннадий Степанович. Позвольте слово предоставить руководителю 6-й секции «Медицинская электроника». Геннадий Сергеевич, вам слово. Слышно? Ага. Все хорошо? Прекрасно. Так, уважаемые коллеги, значит, в работе секции номер 6 «Медицинская электроника» было запланировано согласно программе 10 докладов. Собственно, все 10 состоялись, но один из них, 10-й, состоялся по техническим причинам не во время работы сессии, то есть вчера, а сегодня. Ну, я его послушал, и сегодня этот доклад. И, в принципе, так сказать, считаю, что те места, которые мы выбрали, отметили, этот доклад тоже достойный. Вот, ничего не меняет, так скажем, да? Значит, в принципе, в работе секции вот представители Новосибирска присутствовали, Томска и Пенза, что очень порадовало, так сказать. Вот, и я заметил, что это не только на нашей секции. Пенза, так сказать, присутствует. Причем не докладчик были студенты, аспиранты, молодые сотрудники. Причем не просто, допустим, некоторые сотрудники научных или учебных высших заведений, но и сотрудники, прям практикующие врачи в том числе одновременно. Это вот весьма важно. И были ребята, которые представляли и конкретно фирмы, как, например, Меднорд, томская фирма известная, которая медаппаратуру делает. Поэтому вот были и такие исследовательские, и разработческие вещи, и это, в общем-то, несколько ставило такое сложное у меня, так сказать, положение, как оценивать работы. Но мне понравился, допустим, доклад Спиркина Андрея из Пензы. Вот. Дальше. Значит, достойно представили работы магистрантка Юлия Люшневская из Томска, по спеклам, так скажем. Были интересные доклады Руслана Рахматулова из Пензы. Причем очень интересный доклад он сделал на английском языке. И что очень приятно, он активно участвовал всю рабочую сессию, задавал активно вопросы, корректировал, потому что он одновременно еще и действующий врач. Поэтому, вообще говоря, вот участие таких ребят очень положительно сказалось на работе секции, я думаю, для других. Значит, хочется отметить Новосибирский государственный технический университет, который ударно выступил, не только представив работу аспиранта, но еще работы трех молодых вообще студентов третьего курса. И вот поэтому мы сочли необходимым в том числе и это отметить. Вот они внесли, в общем-то, с одной стороны, живую струю в работу секции, а с другой стороны, я думаю, для них было полезно послушать и более старших товарищей, которые вот-вот уже выходят на защиту. Поэтому вот рискну назвать, так сказать, победителей секции. Третье место в нашей секции заняла, уже мне поставят, да, Яна Берг, значит, Новосибирский государственный технический университет. Очень активная девушка, и я надеюсь, так сказать, ну, мы немножко, может, чуть-чуть савансировали, но, тем не менее, она достойна того. Второе место. Это Артем Маринец, магистрант Томского политехнического университета, который представил разработку, так сказать, системы с своего рода портативный кардиомонитор с емкостными электродами, и которые при нарушении контакта можно еще вносить соответствующую коррекцию, так сказать, аппаратно-программную. И победитель, это вот первым я назвал Андрея Спиркина, аспиранта из Пензенского государственного университета.
Ну, тут весьма интересный доклад, так сказать. Это своего рода интересная такая биотехническая система для работы в будущем в сложных ситуациях, там, где попадает МЧС и так далее, и так далее, и так далее. Своего рода робот. Ну вот, всем докладчикам огромное спасибо. Спасибо, что подключились еще таких, как Федор Губарев Александрович из Томска, который это соавтор доклада, но в данном случае он участвовал как человек, задающий активно вопросы, дискуссию и так далее, поддерживал. Вот это вот, я думаю, надо на будущее нам, вот правильно уже Геннадий Степанович сказал, что вот у нас в работе нашей ЕДМ-конференции было предусмотрено заочное участие. Ну, подразумевалось так, что он вообще, так сказать, ну, как говорится, прислал доклад, да и все. А тут-то может быть такое, это онлайн-участие. То есть, если даже мы приедем и, так сказать, будем в следующий раз, надеюсь, участвовать офлайн, то есть на базе Эрлагор, а может кто-то не сможет приехать и поучаствовать онлайн. Так что очень хорошее предложение. Наверное, можно будет. Наверное, можно будет. Всем большое спасибо и организаторам. Мне кажется, что им надо, с одной стороны, посочувствовать, потому что организовать это онлайн первый раз – это довольно сложно. И можно сказать, что вот на нашей секции вообще срывов никаких. Спасибо всем большое. Геннадий Сергеевич, вопрос можно? Да. Проблемам COVID-2019 не было докладов посвященных? Вот вы знаете, я тоже вот подумал. Дело в том, что предварительном, так сказать, списке докладов, предварительно доклады, которые присылались и были на рецензии в том числе, были заявлены предварительно. Два доклада из центра Вектор. Вот я как раз думал, что что-то, так сказать, но почему-то вот до конференции, до финальной программы они не дошли. А может быть, мы им закажем... Заказной доклад следующий год, потому что проблема-то острая. Думаю, очень правильная мысль, тем более, что они над этой проблемой сейчас вакциной работают и так далее, потому что, вообще говоря, серьезная проблема. Конечно. А вообще, нужна ли вакцина? Вот, во-первых, нужна ли вакцина? Это первый вопрос, на который надо ответить. Вот. Потому что тест-системы понятно, так сказать, и надо делать. А нам, я думаю, вот еще один, чем можно заняться. Тест-системы неинвазивные. Геннадий Сергеевич, секция закончилась еще вчера. Да, ну на будущее, я призываю, подумайте. Ну, если Вектор, то можно их попросить выступить дистанционно, я имею в виду в следующем году. Конечно, я думаю, что надо. Спасибо большое, Геннадий Сергеевич. Спасибо. Так, переходим к секции номер 7. Так, нет, да, шестая. Секция номер 7. Робототехника, мехатроника и автоматика. Олег Викторович Нос, вам слово. Олег Викторович, поднимите руку, чтобы вас... Так, уважаемые участники, коллеги, друзья... Секция номер 7 закончила свою работу. Она была последняя, самая последняя. Она самая молодая. По количеству участников она была самая первая, наверное, снизу. Поэтому мы самые-самые. Несмотря на то, что, в общем-то, не так было много у нас выступлений, все они были очень интересные. И я сразу же озвучу результаты этих выступлений. Третье место по итогам выступления в данной секции. Так, получила Ольга Пауль, технический университет новосибирский. Она магистрантка. Второе место также получил магистрант технического университета Егор Игнатьев. И первое место, по мнению членов оргкомитета, заслужил доклад наших коллег из Ростова, который такой был очень фундаментальный, они все лимиты выступления, за все лимиты вышли, вот ростовчане лучше всего сделали. Также мне хотелось отметить принципиально доклад, мне он был очень близок, потому что там затрагивались вопросы теории управления, это Красноопска Владимира Гринкевича. Я ему пожелаю там дальнейших успехов,
в его исследованиях, и посоветую обратиться по поводу задатчиков интенсивности книжки Шрейнера Рудольфа Теодоровича «Система подчиненного регулирования катиодов постоянного тока». Он там найдет, там очень много чего полезного для него можно будет подчеркнуть. Кратко все. Спасибо, Олег Викторович. Вы знаете, я хотел бы к вам обратиться с просьбой на следующую конференцию, которая пройдет на Алтае, загодя заказать вам доклад. Посмотрите, пожалуйста, возможность сделать сообщение, вернее, доклад, может быть, даже пленарный, по поводу применения квантернионной алгебры, алгебры октав в электротехнике, ну и в электроприводе в том числе. Подумайте, пожалуйста, это интересно, я думаю, будет для наших молодых специалистов. Сергей Александрович, спасибо, с удовольствием соглашаюсь. С огромным. Да, я запомнил. Итак, уважаемые коллеги, подведение итогов завершено. Позвольте мне предоставить слово Роману Горбунову, секретарю конференции. Я очень рад поприветствовать всех участников конференции и хотел бы высказать благодарственные слова от оргруппы, оргруппы конференции EDM-2020. Но перед тем, как я приступлю к основной части, я бы хотел напомнить некоторый технический момент, что всем участникам конференции, кто делал доклад, необходимо будет в течение трех дней заполнить электронную копирайт-форму. Все инструкции будут разосланы в ближайшее время. То есть если до вторника эта информация не будет до вас, не дойдет до вас до вторника, то просим обратиться в оргкомитет. Ну и когда информацию получите, также просим не затягивать, поскольку это отложит отсылку всего сборника в цифровую библиотеку IEEE Explorer. Так, я присоединяюсь ко всем словам благодарности, которые мы сегодня услышали от председателей секции. И действительно, конференция прошла успешно. У нас было представлено большое количество докладов, интересных докладов в новом для нас формате. И, конечно же, хотелось бы поблагодарить всю нашу команду EDM. Я сейчас имею в виду нашу расширенную команду. Это не только программный комитет, не только орг-группа. Это, конечно, в первую очередь участники конференции. Именно благодаря участникам наше мероприятие становится интересным. И наша задача, которую мы, оргруппа, видим, это как раз и отобрать на мероприятие наиболее интересные доклады, наиболее ярких докладчиков, для того, чтобы это мероприятие было бы интересно для них же самих. Собственно, и, разумеется, без самих докладчиков мы бы это сделать не смогли. Я очень рад, что в этом году было довольно много докладов на английском языке. К сожалению, из-за организационных вопросов нам не удалось активно поучаствовать именно в обсуждении докладов, но все равно мы в фоне за этим следили. Ну и очевидное преимущество того формата, который мы сегодня проводили, что мы можем посмотреть это все в записи. Да, мы сможем посмотреть все доклады в записи. Вот. То есть переход на английский язык, я думаю, все понимают, очень важен для нашей конференции. Только это позволит нам привлечь международных участников из ближнего и дальнего зарубежья. И я надеюсь, что в этом направлении будет наша конференция развиваться. Сегодня вы уже заслушали сейчас, извините, заминка. Сейчас нам переключат. Ну, я пока скажу, уже были заслушаны итоги проведения секций, названы победители. Я лишь хочу добавить, что в этом году победители конференции получат подарочный сертификат со скидкой на организационный взнос конференции EDM. Этот сертификат будет действовать в течение трех лет, то есть до июля 2023 года. И за третье место у нас скидка 30%, за второе место 50% и за третье место 70%. Ой, за первое место 70%. Кроме того, я бы хотел отдельно поблагодарить наших пленарных докладчиков, и я бы даже разделил их на две части пленарных докладчиков, первой части пленарной сессии, за то, что они сделали такие интересные доклады, сделали их на английском языке. И
и выдержали, так скажем, те технические сложности, с которыми они столкнулись здесь в зале. И отдельно докладчиков второй части, которые также смогли справиться с техническими новшествами доклада в удаленном режиме. Тоже были очень интересные доклады. Доклад от индустрии, от Kisai Technologies, нашего нового партнера, и доклад от представителя фундаментальной науки, очень интересный, очень полезный для наших молодых участников. Конечно же, хотелось бы поблагодарить партнеров. У нас их очень много, и вы все их видели на слайдах, на сайте. Ну и особенно бы отметил наш новый партнер Kisai Technologies. Он активно влился в этом году в проведение конференции. Я надеюсь, что наше сотрудничество с ними продолжится в следующем году, уже в очном формате. Думаю, сейчас уже после небольшой паузы мы будем планировать следующий год и обсудим, как это могли бы сделать. В данном году компания очень активно влилась в пленарную сессию, провела интересный семинар. Мы, конечно, благодарны. И, кстати, я напоминаю, что сегодня у нас по завершению закрытия конференции будут разыграны призы от среди участников семинара, которые заполнили анкету. Так что, пожалуйста, оставайтесь до конца. Далее, в нашу команду, конечно же, входят и председатели секции, про которые уже сказали. Ну, и, значит, в этом году, думаю, многие участники знают или хотя бы почувствовали, что организационная группа обновилась практически на 100%, да точно на 100%, у нас новая команда, новая сервисная группа. И так получилось, что и в этом году мы столкнулись с очень большими организационными сложностями. Наверное, самая сложная была конференция за все время EDM, на наш взгляд. Во-первых, были серьезные изменения в правилах проведения, которые все заметили, это в январе-феврале. Потом переход в дистанционный формат, то есть, по сути, полное преобразование конференции уже в тот момент времени, когда она у нас была практически на выходе. И так далее. И в этот момент нам очень чувствовалась вот нехватка помощи от председателей секции. И, конечно, ну, я бы даже сказал, что мы особо почувствовали, когда эта помощь у нас была, и мы бы вот посоветовали с оргруппой и решили все-таки ввести, начиная с этого года, такую вот награду, как лучший председатель секции. Да. И в этом году хотелось бы уже ее вручить председателю, который, ну, наверное, был с нами на связи практически, ну, каждую неделю, может, даже и несколько раз в неделю созванивался, спрашивал, как у нас дела, советовал, как можно было бы какие-то проблемы обойти, как, в принципе, улучшить конференцию. Действительно, мы не перекладываем работу на председателей секции, мы лишь прислушиваемся к их мнению, как можно было мероприятие лучше сделать, было более интересно для всех нас. Очень сильно нас выручил и с грантовыми делами, выручил вот в последние дни проведения конференции, когда помог там решить несколько проблем. Ну и я выражаю большую благодарность Геннадию Сергеевичу Евтушенко. Очень было приятно с вами работать в этом году, и в том числе и во время проведения секции, что отметила сервисная группа. То есть мы надеемся, что и в следующем году вы тоже так же активно вольетесь в проведение. Но сразу хочу отметить, что есть и другие председатели, которые активно нам помогают. Я так скажу Геннадию Сергеевичу, что на пятки наступает уже Шварц Наталья Львовна, так что даже мы не знаем, как в следующем году ситуация развернется, как конкуренция за эту престижную награду пойдет. Но мы только рады. То есть оба председателя секции хоть и давно знакомы с конференцией, но именно вот в качестве председателя в этом году вошли очень активно, энергично, и мы это приветствуем и очень рады с вами работать. Я не могу не отметить наших рецензентов. И вообще, знаете, вот хоть много нововведений было в этом году, не все они, так скажем, были восприняты позитивно со стороны участников, но вот одно то, что мы сделали, точно всем понравилось, я уверен, то, что мы организовали полноценное, вот, то, что называется peer review, то есть рецензирование статей под самими же участниками конференции. Ну, там был определенный критерий, когда участник может выступить рецензентом, все эту форму рецензирования заполняли, знают. И, по сути, нам в этом году пришлось даже собрать с нуля базу рецензентов. Мы именно с нуля формировали, около 100 рецензентов мы смогли подключить. И непосредственно активное участие у нас приняли 60 рецензентов. Ну, если точно говоря, 59. 59, да, активно откликнулись. И, значит, какой плюс-то от того, что peer-review было организовано? Я уже даже в самих заседаниях слышал, как во время обсуждения докладов были вопросы от участников, вопросы к докладчику, и во время вопросов участник сознавался, что он был рецензентом по этой работе и мог задавать уже более углубленные вопросы,
потому что он уже, которые возникли уже на этапе рецензирования. То есть мы выходим на совсем другой уровень уже обсуждения докладов именно благодаря тому, что организован такой процесс рецензирования. У нас большое количество внешних рецензентов. Именно вот среди вот 60 рецензентов мы бы хотели отдельно выделить несколько фамилий. Это наши партнеры, которые... Ну, во-первых, нам очень понравилось качество рецензий, помогли нас выручить в некоторых сложных моментах. А у нас вообще, признаюсь, даже на оргсобрании перед объявлением результатов встал вопрос о отклонении нескольких заявок только по причине, что мы не смогли найти рецензента. И вот именно из-за несостоятельности оргкомитета. И в этот момент многие участники подключились, выручили, в краткие сроки смогли сделать. Мы, конечно, не можем это не отметить. Я вот сейчас их перечислю, всех наших рецензентов лучших. Значит, это Капранов Борис Иванович, Томский политехнический университет. Голых Роман Николаевич, Бийский технологический институт. Кудряшова Ольга Борисовна, Институт проблем химико-энергетических технологий Сибирского отделения РАН. Голицын Александр Андреевич, Конструкторско-технологический институт прикладной микроэлектроники. Кстати, обратите внимание, какая география большая рецензентов. Вот сейчас мы подходим к Новосибирску, из Новосибирского государственного технического университета. Это Никулин Андрей Викторович, Астертак Дмитрий Иванович, Степанов Максим Андреевич, из ООО «Сибис» Антонов Андрей Андреевич, из ООО «Система накопления энергии» это Метальников Денис Геннадьевич, и из Сибгути Смоленцев Николай Иванович и Демин Глеб Дмитриевич из университета Московский государственный институт электронной техники. То есть, как видите, представители академической науки, университетов и промышленных предприятий принимали участие в рассмотрении работ и, конечно, ко мнению рецензентов мы прислушивались во время принятия решений, какие доклады утвердить. Я не могу поблагодарить руководство сибирской секции ААИИ. Действительно, сейчас собралась очень такая энергичная команда, молодая команда, ребят, которые организуют многие мероприятия и во многом помогли организовать ЕДМ в этом году. Особая благодарность Григорию Романовичу Хазанкину, к которому можно было обратиться практически каждый день, в любое время, проконсультироваться по организационным вопросам, разрешить какие-то спорные ситуации и так далее. И в целом даже очень нам помог организовать по технической части это мероприятие. То есть мы очень благодарны. Конечно, я не могу не отметить нашу сервисную группу. Да, участники, наверное, ближе всех с ними познакомились. Это наши модераторы, техподдержка. Техподдержка у нас вообще, наверное, всех обзвонил, со всех презентаций стрес. Вот. Хотелось бы отметить, что все это студенты факультета радиотехники и электроники, это в чистом виде электронщики, которые вот без проблем владеют IT-технологиями. То есть еще раз подтверждает, что мы готовим универсальных специалистов, которые разобраться, как организовать такой вид трансляцию, вообще не проблема. Конечно же, поблагодарю Управление информационной политики вот, во главе с незаменимым Романом Саликовым, да, ее разрывает практически на все мероприятия. Мы очень благодарны, что он выбрал именно наше, проводить именно наше. Также вот специалистов Центра культуры, библиотеки. Такое вот чувство, что мы всех этих специалистов университета вот сюда вытащили, всех лучших, для того, чтобы это мероприятие запустить. Но действительно, вот участники это не видят. У нас вот сейчас трансляцию обеспечивают около вот 7 персональных компьютеров, и все они необходимы. Видеомикшер, пульты, камеры и так далее. То есть это довольно непросто. Ну и те технические сложности, которые были, я считаю, что на 50% это по нашей вине, на 50% это объективные. То есть они здесь действительно было сложно исключить, во всяком случае, вот при проведении в первый раз. Но мы просим прощения. Так, ну и напоследок я оставил самых главных членов нашей команды. Это, конечно, наша организационная группа. Ну, мы их называем секретари конференции, на самом деле это и секретари, и экономисты, и веб-дизайнеры, и редакторы сборника, в общем, универсальные специалисты, это наша вот Анжела Анастасия. Думаю, участники все заочно с ними познакомились во время переписки. Вот на их хрупкие плечи легло примерно 90-95%, 90% точно, всей подготовительной работы конференции, и еще многое придется разгрести сейчас, чтобы закрыть этот проект полностью. И уже буквально в сентябре начнут готовить следующий год. Да, вот такой вот у них график.
Ну, знаете, вот в этом году у нас вот много было таких изменений, как неожиданных, очень нежеланных, но мы уже научились смотреть на них с такой стороны, чтобы извлекать определенную пользу. И вот я думаю, в данной ситуации это то, что конференция перешла в дистанционный формат, участники вот не смогли очно познакомиться вот с этими прекрасными дамами. Польза здесь нам обернется в следующем году, что мы, наверное, ожидаем аншлаг ребят, которые захотят поучаствовать в EDM, именно для того, чтобы не упустить эту возможность. Да, так что, пожалуйста, не пропустите информационные письма, отслеживайте сайт каждый день. Ну и в заключение. Мы, конечно, не можем отметить человека, собственно, благодаря которому в этом году конференция запустилась. Да, и действительно стоял вопрос, что, может быть, даже и не будем проводить в 2021 году, поскольку там были определенные сложности. Человек, который помогал, поддерживал, обеспечивал ресурсы это мероприятие в течение года, которого можно было проконсультироваться для того, чтобы разрешить абсолютно любую ситуацию, который уже во время первого же дня конференции своим невозмутимым видом, спокойствием мотивировал нас продолжать дальше трансляцию и не отключаться на ходу. Это, конечно, наш председатель конференции Сергей Александрович Харитонов. И вот мы бы хотели, раз уж в этом году на Алтай не получилось попасть, подарить фотографию с этого мероприятия прошлого года. Причем, вы помните, это была панорамная фотография, где-то из 6 фрагментов, чтобы обхватить всех участников. Нам нужно было где-то 6 или даже 8 фотографий сделать. Мы вырезали, на самом деле, на наш взгляд, наиболее удачный фрагмент, во всяком случае, по составу лиц. И надеемся, что в следующем году мы сделаем эту фотографию. Спасибо. Уже на Алтае. Спасибо большое. Угу. Отличная фотография, прекрасный подарок. Да. И кафедру украсит. Спасибо, да, большое. Да. Ну, а в этом году я предлагаю все-таки сделать фотографию здесь, на камеру. Все ребята, которые могут встать, и трансляция у нас от этого не приостановится, прошу сюда подойти, как обычно, в масках, мы режим не нарушаем, и сделаем фотографию. Сейчас нам на экран телевизора выведут видео председателей секции, которые тоже смогут поучаствовать вот в этом мероприятии. Занимайте места самые лучшие. Геннадий Степанович, да. Проходите, проходите смелее. Так, нет, нормально. Ну, давайте с краю, да, как получится. Геннадий Степанович, вставайте. Вот, чтобы вас точно видно было. Роман, командуй. Как встать? Я думаю, баннер можно проигнорировать. Вообще. Да. Загородиться. Так. Здесь эмблема конференции надо. Не-не-не, это остальные председатели. А сейчас все внимательно на меня. Внимание. Улыбаемся. Глазами. Никого не узнаешь. Всем спасибо. Так, сейчас участникам просим не отключаться. У нас будут разыграны сертификаты от наших партнеров. И после этого будем закрывать. Угу. Пожалуйста. Так, меня слышно? Ага, все отлично. Итак, сейчас мы проведем розыгрыш призов от наших фирм-партнеров. Это 5 призов, которые являются сертификатами со скидкой 40% на оргвзносы на следующей конференции EDM. Срок действия сертификата
3 года. Сейчас техническая группа с помощью сайта random.org поможет реализовать. Как мы видим, у нас 15 участников. Запускаем. Итак, выпадает номер 5. Это Жучков Евгений Сергеевич. Поздравляем. Так, сейчас мы вас перенесем в отдельную. Угу. Так, теперь остается 14. Меняем число. Генерируем. Что, вновь 5. Итак, Глубоков Никита Андреевич. Ага. Угу. Так, теперь 13 участников. Генерируем. Следующее число 4. Шевченко Глеб Владиславович. Итак, у нас остается 2 участника, да? Угу. Так, число на 12. Генерируем. Число 12. Кузнецов Максим Андреевич. Так, и последний, но не менее важный. Давайте. 11 и число 10. Это Сагиб Мухаммад. Поздравляем! Ну вот, уважаемые коллеги, настали последние минуты нашей конференции. Я считаю своим долгом, что мы должны высказать слова благодарности Роману Леонидовичу Горбунову, потому что он действительно был движителем нашей конференции. Во-первых, он впервые стал руководителем рабочей группы, причем в такое нелегкое время. Я полагаю, что конференция прошла в тех обстоятельствах, сложившихся наилучшим образом. Давайте мы скажем ему огромное спасибо и поаплодируем. Вместе с тем я хочу выдвинуть предложение перед завершением. Давайте попробуем следующую конференцию, которая естественным образом пройдет у нас с вами на Алтае, все-таки сделать так, что часть ее пройдет еще и дистанционно. Тем самым мы привлечем гораздо больше участников, вот, и не потеряем те навыки, тот опыт, который мы приобрели сегодня. Я думаю, что мы обсудим это предложение на первом же заседании оргкомитета, которое состоится, подозреваю, что в начале сентября. А сейчас я хочу пожелать всем хорошо отдохнуть, подготовиться к новому учебному году и набраться новых знаний, чтобы на следующей конференции выступить так же доблестно, как это произошло в этом году. Всего доброго вам всем. Спасибо за участие в конференции. До свидания. Thank you.